Командир ГАМАЗского формования, спецфедеральный который работает здесь, помогает пограничникам, по информируем наших граждан, наши, где какие задачи нам ставят, мы на контроле, проверяем, смотрим. Выполняем любую работу, которая необходима на, на, на границе. Председатель Херсонского регионального межлеса Асан Алиев. Ну, я представляю здесь Херсонский региональный жизнь Именно меджилисты входит, да, мы там? А, кроме этого, да, мы входим в романское формование помогаем пограничникам, помогаем правоохранителям, органам, в ну, общем, порядок. Присутствие ребят в форме, само присутствие романского формирования сама допомога нашим пограничным службам, нашим таможенным службам, она уже ну, вот, дает такой фон, что люди в принципе идут, как положено, в паспортный контроль, метную службу и оформляют официально все документы, которые положены при пересечении контрольно пункта.